Покажу коробочку. Яркая, симпатичная, плотный картон. Также у нас информация о производителе, игрушки из данной серии. Единственное, я не вижу, чтобы на упаковке была указана информация о типе, количестве батареек. Ну, может быть, внутри есть какая-то инструкция. Вот у нас указан тип батареек. Также 2А, как и в предыдущей модели. Но здесь необходимо 3 штуки. Указана вся серия, какая есть. Виды бытовой техники. Вот наш миксер, наша стиральная машинка. Микроволновка немножко другого вида у нас была. Ну, в магазине Кари действительно они предупреждают на своем сайте, что изображение может отличаться от игрушки, которая находится непосредственно внутри коробки. Итак, откроем, посмотрим, что у нас внутри. Вот так запакована стиральная машинка. Здесь вкладыш с инструкцией, русифицированный. Сейчас я уберу упаковку и отставлю ее в сторону, чтобы не мешало. Ну, пока оставим коробочку на заднем плане. Итак, давайте тоже посмотрим. Вот уже первый сюрприз. Вот видите, заклеено отверстие для батареек скотчем. И отсутствует болтик, который фиксирует крышку отсека для батареек. Вот такой вот неприятный сюрприз. Ожидал внутри. Обязательно нужно при покупке проверять подобные вещи, в том числе и работоспособность электронных игрушек. Обязательно нужно просить продавцов, сотрудников магазинов, чтобы они при вас на кассе перед покупкой, либо сразу же после оплаты проверяли работоспособность игрушек. Потому что часто у магазина Кари бывает брак. Сотрудники сами об этом знают. Из огромного количества отзывов видно. И можно узнать об этом. К сожалению, вот бренд все-таки довольно не очень хорошего качества производит игрушки, поэтому надо при покупке обязательно очень внимательно к этому относиться. Ну вот в моем случае вот такой сюрприз: отсутствует болтик на крышке отсека батареек, а просто вот он заклеен скотчем. Я опять-таки не буду тратить время на установку батареек. Сейчас я это сделаю и вернусь к вам. Мы продолжим наш обзор. Итак, мы вставили в изделие необходимое количество батареек. Давайте сначала осмотрим внешний вид игрушки. Ну, на ощупь гладкий, приятный пластик на самом деле. Я не вижу никаких сколов, вмятин, царапин. Ну, единственный недостаток, как я уже сказала, это вот отсутствующий болтик в крышечке для отсека батареек. Пока других недостатков я не вижу. По весу игрушка достаточно тяжелая. Даже вот без учета наличия внутри батареек все равно была тяжеловата. Видимо, электронный механизм дает
о себе знать, потому что сам-то пластик должен быть тоненьким и легким. Вот у нас, видимо, отверстие, откуда будет исходить звук. Давайте сначала посмотрим рассмотрим все детали, и потом я уже включу, посмотрим, как она работает. От батареек, какие здесь световые и звуковые эффекты производитель нам предлагает. Итак, отсек для, скажем так, слива воды, да, как в настоящих стиральных машинках. Ну, это имитация, просто вот приклеена кнопочка, она не нажимается, она не снимается. Сама крышка барабана, люка, как сказать, внутри налита водичка у нас. Вот это вода, ну или какая-то жидкость. За счет нажатия рычага открывается. Вот видите, налита жидкость внутри. Также перед покупкой изучала отзывы. Много на самом деле негативных отзывов о данной модели игрушки. В том числе были то, что треснутый был экран иллюминатора. И вода либо отсутствовала, либо она вот тут все залила, и при нахождении долго в магазине все это поржавело, обрело некрасивый вид, у кого-то даже попадалась плесень. В общем, опять при покупке надо быть очень внимательным и проверять, все ли в порядке с игрушкой. Внутри у нас вот такой барабан. Ну вот, половина моего пальца в глубину. Я думаю, что, наверное, сантиметра 2-2,5 где-то глубина. То есть вполне какие-то игрушечные вещи можно сюда положить. Может быть, одежду для Барби. Вот чуть-чуть вращается барабан. Но сейчас, наверное, при включении он должен это, может быть, активнее делать. В целом я тоже не вижу здесь ничего, чтобы меня смутило или расстроило. Вполне неплохо, все качественно сделано. Опять-таки крышка, ну, очень такая хлипенькая, пластик тоненький. Вот видите, как бы она так пошатывается немножко. Я думаю, что, конечно, при активном очень обращении с игрушкой долго она не протянет. Но если бережно и аккуратно будет ребенок обращаться, то вполне игрушка просуществует целой. Вот. Не с первого раза срабатывает, просто при сильном нажатии на крышку она захлопывается. Ну, в целом интересная задумка. Действительно налита как будто бы водичка внутри барабана. Тут производитель постарался. Итак, кювет для порошка. Вот он у нас даже открывается. Там какое-то пространство есть. Тоже все чисто, никаких царапин, никаких сколов нет. 4 кнопочки. Они нажимаются, но видите, никаких звуков, ничего не происходит, никакого движения. Последняя крайняя кнопка, она, как указано производителем, должна и включать механизм машинки. Давайте проверим. Машинка опять-таки сама не отключается, только при повторном нажатии этой кнопки она выключается. Давайте еще раз посмотрим. Свет лампочки внутри, и крутится барабан. Звук достаточно громкий, не сильно раздражающий, вполне приемлемый, но звук действительно громковат. Не как, вот, например, в микроволновой печи был, там потише. Ну, в целом, наверное, я бы поставила 5, если бы
в наличии был болтик. Не была заклеена крышка отсека для батареек скотчем. Не знаю, что это. Халатное отношение сотрудников магазина, либо это при сборке. В общем, это останется неизвестным. Но в целом я бы действительно поставила 5 данной модели. Неплохо, реалистично она сделана. Видите, небольшой размер. Наверное, все-таки она рассчитана, может быть, для каких-нибудь кукол типа Барби. Я думаю, что в пределах, наверное, 30-40 сантиметров куколок, да, наверное, это вот для таких вот сюжетно-ролевых игр. Но в целом, наверное, с учетом отсутствия болтика поставлю 4, потому что и качество пластика неплохое мне нравится, и качество исполнения. Немножко хлипкая крышка. Ну, за счет того, что тонкий пластик. Ну, не с первого раза закрывается, надо сильно захлопнуть ее. Но в целом у меня осталось неплохое, приятное впечатление. Интересно выполнены кнопочки, можно все-таки их понажимать. Я думаю, что ребенку будет это интересно. Плюс также, что открывается кювет для порошка. Давайте еще раз включим. На самом деле, для меня это большой плюс, то, что можно самим включать и отключать игрушку, потому что, когда установлен какой-то таймер на отключение, это доставляет какое-то неудобство и дискомфорт. Ты должен ждать, чтобы игрушка отключилась сама, не имеешь возможности прекратить извлечение звука и шума из нее, но здесь производитель только в плюс сделал механическое, самостоятельное за счет нажатия отключения функции световой и звуковой. В общем, тоже вполне неплохо. Отставлю пока в сторону. Давайте перейдем к последнему лоту. Это у нас миксер.